К металлам. Давайте вспомним, какие металлы мы с вами проходили до сегодняшнего дня. Какие металлы мы изучали с вами до сегодняшнего дня? Железо, медь. Так, железо, медь, еще цинк мы проходили, изучали свойства меди, цинка, железа, так. Свойства щелочных металлов изучали, правильно. Скажите, пожалуйста, наши медь, цинк или щелочные металлы к каким группам относятся? К каким группам относятся? Щелочные металлы в периодической таблице Менделеева в какой группе находятся? Откройте таблицы. В первой и во второй, да, щелочные и щелочно-земельные металлы находятся во второй. Так. По строению, по наличию электронов на внешнем уровне, к какой группе они относятся? К какой группе элементов? У нас есть три вида элементов. Какие? S, P и D. Так, вот первая и вторая группа у нас элементов к какой группе относятся? Первая S. К S элементам. А медь, цинк, железо относятся к D элементам. Это переходные металлы, правильно? Сегодня мы с вами будем изучать свойства алюминия и его важнейшие соединения. К важнейшим соединениям алюминия относятся оксиды и гидроксиды алюминия. Свой урок хочу начать с высказывания таких рабочих, как и я, и сияют алюминием колеса. Это из поэмы Блока, которая говорит о том, что алюминий – это повседневный наш материал, которым мы пользуемся как в быту, так и на производствах и в научных целях, даже в металлургии, да, проходит процесс алюминотермии. Кто может сказать, подготовил сообщение об открытии этого элемента? Что-нибудь, какие-то интересные факты кто-нибудь подготовил? Пожалуйста. Исторические факты об алюминии. Алюминий – один из самых распространенных металлов на Земле, но его долгое время не могли получить в чистом виде. В XIX веке изделия из алюминия были настолько редкими и дорогими, что использовались как украшения для королей. В начале 1800-х годов алюминий ценили дороже золота и серебра. Лишь появление промышленного электролиза сделало этот металл доступным и дешевым. Сегодня алюминий – один из наиболее распространенных конструкционных металлов в промышленности. Угу. Так, есть еще у кого что добавить? Пожалуйста. Поначалу алюминий когда-то был символом роскоши. В XIX веке он стоил дороже золота, и даже саму вершину монумента Вашингтону сделали из него как из металла будущего. В 1807 году Гемфри Дэви предположил существование алюминия, но получить его так и не смог. В 1825 году Эрстед получил первую микроскопическую пленку алюминия, а в 1827 по 1828 годах Веллер выделил более чистый металл и доказал его самостоятельность. В природе сам алюминий не встречается в чистом виде, потому что он всегда связан в минералах, таких как боксит, глинозем, каолинит, слюда и так далее. Но на воздухе алюминий мгновенно покрывается тонкой защитной пленкой, и если ее устранить, то металл будет бурно реагировать с водой, выделяя водород. Его прочность резко растет в сплавах, поэтому в авиации используют не чистый алюминий, а специальные смеси. В космической технике алюминий ценят за его легкость и за то, что он не накапливает радиацию. Так, спасибо. Есть еще что-то добавить? Угу. Исторические факты. В XIX веке алюминий считался драгоценным металлом, он был дороже золота, поэтому использовался только для украшений и церемоний, и научных экспериментов. Например, у Наполеона III стоял высокого ранга, подавали еду на алюминиевой посуде, а обычным людям на золотой. Когда появился метод Холла, цена алюминия резко упала, и он стал одним из самых распространенных металлов совершенности.
Свойства и распространение. Алюминий легкий, прочный, хорошо. Давайте вот свойства, физические свойства мы сейчас рассмотрим, да? Итак, мы сказали, что алюминий это очень распространенный металл в природе, да? И его раньше, он встречается только в соединениях, например, в боксидах, да? В корундах. Корунды это вот вылащиваются из породы камней, и их обрабатывают, получают полудрагоценные и драгоценные камни, которые потом идут на украшение наших ювелирных изделий. Также алюминий используют для изготовления посуды, да, вы знаете. За счет того, что алюминий активный металл, он легко что делает? Проводит электрический ток, тепло, используют где? В электрике и так далее, правильно? Но давайте его сейчас рассмотрим как простое вещество или химический элемент. Итак, кто пойдет к доске, распишет электронное строение атома алюминия? Есть желающие? Итак, а пока она пишет, давайте вспомним. Посмотрим в таблицу Менделеева и скажем, где располагается наш алюминий как химический элемент в периодической таблице Менделеева. Где он располагается? Так, в третьей группе. В третьем периоде атомная масса алюминия сколько? 26 и 9. Но при выполнении решений, да, расчетов мы берем 27 грамм на моль. А заряд ядра у него 13. Соответствует чему? Номеру номеру в периодической таблице, да, порядковому номеру. За счет того, что он у нас находится в третьей группе, валентность наивысшая будет какая у алюминия? Третья. Она будет постоянная или переменная? Ребята, как вы думаете, у алюминия постоянная степень окисления или нет, валентность? Вспоминайте, мы когда начали с вами изучать свойства в периодической таблице по группам, мы говорили, что элементы первой, второй и третьей группы имеют постоянную валентность, соответствующую номеру группы. Значит, алюминий у нас что будет? Иметь постоянную валентность. Какую? Третью валентность. За счет того, что он у нас находится в третьем периоде, сколько энергетических уровней у нас будет, Нюш? 3 энергетических уровня. Каждый энергетический уровень начинается с S подуровня. Запишите тоже строение алюминия у себя в тетрадях и тему урока. Алюминий и его соединения. Так, хорошо. Смотрите, на S подуровне у нас сколько ячеек? Одна ячейка, вот тряпочка. Одна ячейка, значит, в одной ячейке у нас всегда находится 2 электрона. На третьем, на π подуровне у нас сколько будет ячеек? 3 ячейки, в которой также будет, если это полная 6 электронов, будут все 6 электронов спаренными. Правильно? А почему мы пишем с тобой одну стрелочку вверх, другую вниз? Электроны у нас какой заряд имеют? Положительный и отрицательный. Для того, чтобы образовывалась пара, у нас они минус притягивает к плюсу, да? За счет этого идет расположение так, электронов. Угу. Так, на S подуровне 2 электрона. Угу. На π подуровне у нас также 3 ячейки, 1 электрон. Итак, мы с вами сказали, молодец, Миша, присаживайся. Мы с вами сказали, что наш алюминий имеет валентность 3. Значит, он может образовывать сколько химических связей в соединениях? Если 3 электрона, значит, сколько будет связей образовывать он? 3 электрона образуют 3 связи. То есть, а у нас с вами один неспаренный электрон.
Что происходит с нашим электроном с S подуровня? Когда алюминий достигает своего пика возбужденности, да, атом, электрон с S подуровня уходит на P подуровень, на свободную ячейку, и образуются 3 неспаренных электрона, которые позволяют образовывать химические связи. Алюминий это металл или не металл? Металл. Значит, в соединениях он будет проявлять восстановительные или окислительные свойства? А ну-ка точно, восстановительные или окислительные? Металлы всегда проявляют восстановительные свойства. Только D-элементы могут проявлять у нас как восстановительные, так и окислительные свойства, потому что могут менять что? Валентность. А алюминий имеет постоянную валентность. Значит, он у нас будет всегда проявлять восстановительные свойства. Итак, физические свойства. Вот теперь кто может рассказать, описать наши свойства физические алюминия? Вы все с ним сталкивались, с посудой, да? Вот глядя на посуду, что мы можем сказать про алюминий? Во-первых, он какой у нас? Легкий, еще эластичный. Его можно использовать как что? Раскатывать в виде тонкой фольги, да? В виде тонкой фольги, которую используют для запекания продуктов. Так, значит, если мы изготавливаем проволоку, значит, он какой у нас? Электропроводность большая. Итак, записываем. Какого цвета физические записываем? Физические свойства. Итак, физические свойства. Алюминий какого цвета? Серебристо-белый металл, правильно? Легкий. Есть такое? Легкий. При этом он у нас еще какой? Мы его спокойно можем вот ломать, гнуть. Мягкий, да? Легкий, мягкий. Электропроводный. И какой еще? Теплопроводный и стойкий к чему? К коррозии. Как вы думаете, почему он стойкий к коррозии? Потому что имеет пленку. Какую? Оксидную пленку. Формула оксидной пленки. Алюминий 2О3. За счет того, что наш алюминий имеет оксидную пленку, он у нас не окисляется ни в воде, ни на воздухе, но при этом он считается очень активным металлом. Если мы с вами посмотрим в таблицу в ряд напряжений, да, вот у нас там есть ряд напряжений, в учебнике у вас есть ряд напряжений, мы можем увидеть, что алюминий у нас стоит один из первых, да, в этом ряду напряжения, значит, он у нас активный. И при взаимодействии с различными химическими веществами, разрушая оксидную пленку, он легко вступает в химические связи. Вот давайте сейчас проверим, как это происходит. Ребята нам покажут опыт. У нас есть поваренная соль, натрий хлор и медный купорос, купрум СО4. Они сейчас разведут, получат, помоги ему. А мы пока с вами пойдем дальше. Итак, пишем химические свойства. Химические свойства. Химические свойства. Пойдет. Наличие оксидной пленки. Итак, наличие оксидной пленки. У нас вот этот опыт, где идет взаимодействие с водой, у нас сейчас продемонстрируют ребята. А мы с вами посмотрим следующее. Пишем взаимодействие с простыми веществами, ребята. Пишем в тетрадях взаимодействие с простыми веществами. Итак, первый опыт – это взаимодействие алюминия,
Взаимодействие алюминия с йодом. Пишем. Кто пойдет к доске, напишет эту реакцию? Взаимодействие алюминия с йодом. Ну, не бойтесь, идемте. Идем к доске. Итак, взаимодействие оксида алюминия с йодом. Формула алюминия. Пиши. Алюминий. Йод в чистом виде у нас кристаллическое вещество. Значит, плюс йод 2. Правильно? Йод. Ай. Нет. Вспомнила? Римская ай. Так, растворили, получили раствор. Подождите пока. Сейчас давайте досмотрим вот этот. Смотрите, при взаимодействии алюминиевой стружки и кристаллического йода, за счет того, что они у нас были оба твердые вещества кристаллические, добавили воду как катализатор, и пошел процесс образования йодида алюминия малинового цвета. Йод у нас молекулярный атом, значит йод 2 внизу. Так, не бойся, никто не покусает. Так, стрелочка. Что у нас образуется? Давайте, при взаимодействии алюминия с йодом образуется йодид алюминия, да, мы сказали? Образуется йодид алюминия. Где моя презентация? Вот. Угу. Итак, что у нас получается? Пишем алюминий, йод 3, потому что алюминий у нас, мы сказали, трехвалентный, а йод одновалентный. Получаем алюминий, йод 3. И при этом что мы расставляем коэффициенты? Применяем закон сохранения массы веществ. Алюминия у нас было 2, стало 3. Находим общий знаменатель. Какой общий знаменатель будет, который делится на 2 и на 3 без осадка? 6. Значит, перед йодом мы ставим 3, а перед йодидом ставим 2. И перед алюминием в чистом виде тоже ставим коэффициент 2. Присаживайся. Записали? Так, и теперь наш опыт. У нас имеется раствор хлорида натрия, да? Это поваренная соль, записывай реакцию. И раствор медного купороса. Пожалуйста, смешивай. Смешивание? Да, реакция. Пиши, куда ты пошла. Пиши, смешивай, наливай. Мы наливаем медный купорос и добавляем, не надо, все, вот остаток пусть остается. Добавляем хлорид натрия. Так, угу. Раствор у нас, да, раствор у нас меняет потихоньку цвет с голубого, да? Купорос у нас меняет цвет, образуется хлорид меди. Это будет натрий 2SO4. Образуется в растворе у нас здесь сульфат натрия и хлорид меди. Купрум, хлор. Медь двухвалентная, хлор одновалентный, значит нет. Купрум, хлор 2 будет. Купрум, хлор 2. И теперь мы добавляем сюда алюминиевую проволоку и ждем результата. Что у нас при этом должно получиться? Выделение водорода. Для начала у нас происходит очищение алюминия от оксидной пленки, а потом начнет выделяться водород. Запиши эту реакцию. Купрум, хлор 2. Есть пузырьки? Есть. Покажите, пройди, покажи им, что действительно идут.
Так, плюс алюминий. Двойку надо. Что у нас дальше получается? Оксидная пленка, значит, здесь у нас еще же есть натрий 2SO4 или вода? H2O. H2O плюс H2O. Ты медленнее иди, они не успевают рассмотреть. Так, и у нас что получается? Образуется вода, купрум хлор 2 остается, купрум хлор 2 плюс алюминий OH или OH, алюминий OH, OH трижды, скобку, OH, плюс H2. И стрелочка вверх. Стрелочка вверх. Впереди, да? Нет, в конце. Газ выделяется. Так, что нужно сделать? Здесь ставим 2, сюда 3, перед алюминием ставим 2. Все. Запишите эту реакцию, ребята. То есть взаимодействие водорода в растворе у нас идет разрушение оксидной пленки и образуется водород, выделяется. То есть подтверждает, что атом алюминия очень активный, да? Присаживайтесь. А слить и показать нам. Пусть оно немножко, реакция подольше пройдет, чтобы мы лучше увидели эффект разрушения оксидной пленки. Потом покажете. Записали эту реакцию? Следующая с галогенами. Следующая реакция с галогенами. С галогенами мы сделали. Так, с водой сделали. Следующее с бромом. Так, йодом. Итак, взаимодействие с бромом. Кто пойдет запишет эту реакцию? Для опыта мы приготовили бром и алюминиевую фольгу. Итак, кто пойдет запишет? Ребят, пойдем, выходи к доске. Идем. Идем, не отворачивайся, идем к доске. Да, выходи. Остальные записываем в тетрадях. Взаимодействие алюминия с бромом. Итак, смотрим. Бром. Бром 2. Бром – это атом молекулярного строения. Плюс алюминий. Плюс алюминий. Стрелочка. Бром легко испаряется. Пары брома тяжелее воздуха. Образуется бромид алюминия. Опускаем алюминиевую фольгу в колбу с бромом. И закрываем колбу пробкой с угольным фильтром. Бром у нас с тобой одновалент. Алюминий. Ядовитый Алюминий. пар брома проникнуть в атмосферу. Алюминий. Бром. Бром сколько будет атомов? 3, правильно. Бром 3. Взаимодействие брома с Что нужно сделать? происходит с выделением тепла. Расставить коэффициенты. Смотри, брома у тебя было 2, стало 3. Значит, мы сюда ставим коэффициент 3, правильно. А сюда 2. И перед алюминием тоже ставим 2. Все правильно. Все? То есть это лишний раз, все, присаживайся, лишний раз подтверждает, что у нас алюминий активный металл. Запишите эту реакцию уравнения. Алюминий активный металл. Ну и переходим к сложным соединениям, да, его соединения. Мы уже сказали, что к соединениям у нас относятся оксид алюминия и гидроксид алюминия. Оксид алюминия и гидроксид алюминия. Формула оксида алюминия у нас алюминий 2О3, а гидроксидов алюминий OH трижды. Запишите.
Особенности чего? Особенность реакции вот Пожалуйста, давай. Раз у тебя есть дополнение, пожалуйста. у меня такие краткие дополнения. Ну ничего страшного. Реакция очень бурная идет с ярким свечением и выделением тепла. Перед началом реакции оксидная пленка алюминия разрушается естественным же паром. Продукт алюминиевый хром-3 белое или слегка желтоватое кристаллическое вещество, сильно гигроскопическое. Угу. Все, очень хорошо. Итак, записали? У нас с вами еще остались видео, где алюминий взаимодействует со сложными веществами. Алюминий у нас элемент амфотерный. Скажите мне, пожалуйста, что такое амфотерность? Что такое амфотерность? Мы с вами это проходили, когда изучали хром. Амфотерность – это что такое? Что за свойства атомов? Проявлять свойства кислот и оснований. Наш алюминий может соединяться с кислотами в качестве основания, да? И при взаимодействии, наоборот, с основаниями проявлять свойства кислот. Итак, запишите взаимодействие с кислотами. Взаимодействие с кислотами. У нас идет первая реакция, это взаимодействие с с соляной кислотой. Кто пойдет, напишет реакцию? Пожалуйста, Муж. Напиши взаимодействие соляной кислоты. Итак, формула соляной кислоты у нас H-хлор, правильно? Записываем у себя в тетрадях. H-хлор. Да, конечно. H-хлор. H-хлор, соляная кислота. Надо сначала реакцию уравнения, а потом уже пиши H-хлор. Пиши. Хлор. Вот хлор у нас. Вы забыли, как хлор пишется? Мы галогены с вами проходили же уже. Хлор, стрелочка. Итак, это реакция замещения. Алюминий вытесняет водород, встает на его место. Образуется хлорид алюминия. Алюминий, хлор. Хлор 3 плюс 3H2. Так. Угу. Следующая реакция. Взаимодействие с азотной кислотой. Пиши. Алюминий плюс HNO3. А вы смотрите видео, и сейчас я задам вопрос, в какой реакции у нас более бурно идет процесс вытеснения водорода. Плюс HNO3. Угу. Итак, скажите, пожалуйста, в какой пробирке была реакция бурная? В соляной кислоте, в азотной кислоте или в серной кислоте? В соляной кислоте. Соляная кислота считается самой сильной кислотой. А дальше по активности в какой? В серной или в азотной? Серной. Самая слабая считается азотная кислота. Так, то же самое реакция замещения. Получаем нитрат алюминия. Алюминий NO3 трижды. Пиши алюминий. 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 В скобках NO3. Оксидный остаток NO3. Скобку закрыли. Алюминий трехвалентный, значит будет 3 иона кислотного остатка. Плюс 3 водорода, да, выделяется 3H2.
Стрелочка вверх. Вы у себя в тетрадях записали эти реакции? Что нужно сделать? Сюда поставить 2. Здесь нет. Коэффициенты мы ставим большими. 2. Сюда 6. И здесь тоже 2. И следующая реакция — взаимодействие с серной кислотой. Могу расписать. Итак, распиши. Алюминий плюс серная кислота. Алюминий плюс... Нет, давай сначала запишем реакцию уравнения, а потом расставим коэффициенты. Итак, алюминий плюс H2 SO4. Ага. Так, стрелка. Оксидный остаток, у нас кислотный остаток будет двухвалентный, алюминий трехвалентный. Значит, будет алюминий 2, Скобку открываем. SO4, 4, трижды, да? Да. Плюс 3H2. Стрелочка вверх. Перед алюминием ставим 2, а перед Этим ставим 3. Все, молодец, Нюша, присаживайся. И следующее — это взаимодействие с щелочами. Запишите. Взаимодействие с щелочами. Взаимодействие с щелочами. Так. Так, это с кислотами. Вот. Взаимодействие с щелочью. Алюминий – активный металл, однако из-за прочной оксидной пленки его активность малозаметна. Алюминий не реагирует с водой. На поверхности металла сейчас плотная пленка оксида. Пленку оксида можно удалить щелочью. Добавляют Когда пленка щелочь. растворяется, металл бурно реагирует со щелочью. Выделяется водород. Проверим, будет ли действовать вода на освобожденной от оксидной пленки алюминий. Удалим щелочь и промоем поверхность металла. Воду открой и смывай. Сразу выливай. Ну, давай вот так. Алюминий реагирует с водой. Выделяется водород и образуется... Потом промоешь просто ее сейчас вот так. Если нарушить И вытащишь, хорошо? оксидную пленку алюминия, он легко разрушается даже в воде. Итак, кто пойдет напишет эту реакцию? Идем. Взаимодействие с щелочью. У нас был гидроксид калия. Значит, пишем алюминий плюс, вытирай с доски, а вы у себя в тетрадях запишите. Запишите у себя в тетрадях алюминий плюс калий OH. Алюминий плюс калий OH. Калий, не кальций, а калий. Там же было, вы же смотрели реактивы. Как оно записывается? Калий. Не S. Тряпочка есть. Калий. Элемент первой группы. Элемент первой группы. Калий. Не достать? Да, доставай ее. Так, стрелочка. И вот теперь покажи, как происходит процесс, что происходит с алюминием, когда мы... Да, покажи, что происходит, когда происходит разрушение оксидной пленки. Так, реакция замещения. Алюминий встает вместо калия. Значит, что получается? Алюминий OH, в скобках OH. Угу. Алюминий у нас трехвалентный, скобку закрываем. А
гидроксид это ион одновалентный, значит будет Один. здесь 3, плюс калий выделяется в чистом виде. Что мы дальше делаем? Расставляем коэффициенты. Если у нас гидроксогруппы 3 молекулы стало, значит перед гидроксидом мы ставим коэффициент 3. Все, ложа, ага. 3. Так, и перед калием тоже ставим 3. Молодец. Я могу написать реакцию с расплавленными веществами. Так, присаживайся. Итак, ребята, мы с вами посмотрели, как реагирует наш алюминий, да, как происходит разрушение оксидной пленки. То есть, видите, да, она стала шершавая и почернела. Но если мы ее протрем, то оксидная пленка у нас тут же что делает? Восстанавливается, и обратно алюминий защищен. Поэтому мы вывод какой можем сделать? Что алюминий, если используется в виде пищевой посуды, мы что? Не пользуемся щелочью, то есть моющими средствами, в которых есть щелочь, чтобы алюминий не испортился. Итак, сейчас Макар вам отправит ссылку на видео, на тест, результаты, которые придут ко мне, и я вам выставлю эти оценки в журнал, то есть как подведение итога. Вот как раз тест покажет, как вы освоили, как до вас дошел материал, как вы поняли. Пока вам Макар отправляет, отправил, все, там 5 вопросов, пожалуйста, заходим, отвечаем. Там 5 вопросов всего лишь. Отвечаете. И результаты потом придут ко мне, и я сразу выставлю. Пока вы отвечаете на вопросы, хочу обсудить оценки. Ребятам, которые у нас подготовили сообщения, да, дополнительные, я за дополнительную информацию ставлю вам оценки в журнал, отличные. Тем ребятам, которые выходили к доске, выполняли, записывали реакцию уравнений, немножко были недочеты, поставлю 4, потому что путались. Итак, все, заканчиваете? Итак, у вас идет 5 минут на тест, поэтому всего 5 вопросов, они легкие. Все, закончил? Вот, молодец, 100 из 100. Так, кто еще закончил? 80, молодцы. Все. Все, молодцы, да, заканчивайте. Значит, оценки я эти баллы выставлю вам в тетрадь, в журнал. Сейчас у нас еще есть время. Можно на закрепление провести упражнение «Цепочку превращения». Итак, вы работаете в тетрадях. Каюпов, пойдемте к доске. Итак, выполняем задание. У нас идет цепочка превращения. Вытираю с доски. Цепочка превращения состоит из 1, 2, 3, 4,
Стрелочки. Это стрелочки, которые показывают количество реакций уравнений. Всего их будет 4 реакции уравнения. Итак, первое. Мы из алюминия должны получить хлорид алюминия. Мы сегодня с вами похожую реакцию уже записывали. Итак, значит, алюминий плюс хлорид алюминия. Хлорид алюминия, не углекислый газ. Нам нужно хлорид алюминия получить. Формула хлора какая у нас? Не торопись. Cl. Вот она же у нас. Вот. Cl. Подожди, не надо. Ребята, никогда не торопитесь ставить коэффициенты. Вы можете ошибиться при расставлении коэффициентов. Сначала заканчиваем реакцию уравнения. У нас образуется хлорид алюминия. Алюминий у нас трехвалентный, хлор одновалентный. Поэтому мы его берем 3 атома. И перед хлоридом алюминия ставим коэффициент 2. Для того, чтобы полноценная реакция прошла, мы берем также 2 алюминия. Теперь из хлорида алюминия, алюминий, хлор 3, мы должны получить гидроксид. Что мы должны прибавить к хлориду? Натрий. Щелочь, правильно? Мы должны прибавить щелочь. Натрий, О, H. Угу. Это реакция чего будет? Замещение, обмена. Замещение. Замещение у нас будет какая реакция? Когда мы из простым вытесняем из сложного. А у нас 2 сложных вещества, значит обмена. Правильно, реакция обмена. Алюминий у нас с тобой трехвалентный. Так. Угу. Плюс соль, да, образуется натрий, хлор. Расставляем коэффициенты. Теперь смотри, натрий у нас одновалентный, хлор тоже одновалентный. Значит, мы вот этот индекс ставим в виде коэффициента. Так, гидроксогруппы в щелочи была 1 молекула, стало 3. Значит, перед гидроксидом натрия мы ставим 3. И следующее. Теперь из гидроксида алюминия мы должны получить оксид алюминия. Эта реакция будет чего? Разложение. Все? Принеси, покажи. Так, реакция разложения. Значит, у нас образуется оксид алюминия. Угу. Угу. И еще что остается? Алюминий 2О3. Плюс, что еще остается у нас с тобой? Молодец. Кто еще закончил, приносите. Вода остается. H2O. Так, теперь расставляем. Смотри. Алюминий 2О3. 3. Так, теперь кислорода 4. Сюда мы ставим коэффициент 2. Здесь ничего нет, только Перед... здесь 2. Так, 2. А вот теперь считай 2 × 3, 6. А здесь всего 2, 4. плюс что еще выделяется? H2. Стрелочка вверх. Угу. Следующее, последнее. При взаимодействии оксида алюминия нам нужно получить... Кто еще закончил, ребята, цепочку превращения? Не стесняйтесь, показывайте. Приносите. Угу. Так. Квадратные скобки у нас показывают, что у нас 2 сложных вещества объединяются в одно целое, и у нас образуется комплексное соединение натрий, алюминий, OH, 4. Скобку закрыли. Все. Все. Перед натрием OH мы ставим, вот здесь перед натрием ставим 2 раз ты здесь поставил. Угу. А сюда тогда сколько? Тоже 2. Угу. Все. Итак, домашнее задание. Ребята, запишите домашнее задание. Параграфы, запишите в тетрадях, параграфы 44-45. Задача на странице 40, номер 2. И упражнение 1 на странице 43.
Запишите домашнее задание. И сегодняшний урок хочу закончить высказыванием одного из ученых, что нам крылья перенные, алюминий тоже прочен. Вот как вы думаете, итогом, что это может означать высказывание? Зачем нам крылья из перьев, если есть у нас алюминий? Как вы думаете, что хотел он сказать этим высказыванием ученый? Так, у него много возможностей, и алюминий это основной металл, где? Самолета, строений. Все, спасибо, выходите, оставьте все на столах, выходите.